Сегодня у нас в ремонте классический случай. Электрическая рулевая рейка от Lexus GS 2012 года. Этот автомобиль создан для вас, если скорость – ваша стихия, а комфорт – необходимое условие. Агрегат приехал со стуком и шумом. Пыльники здесь в ужасном состоянии, а внутри коррозии столько, будто рейка последние пару лет провела на дне Финского залива. Снимаем тяги, разбираем агрегат. А вот и причина стука – изношенная втулка. Ее, конечно, заменим на новую, усиленную. И вот что интересно, несмотря на то, что вся рейка в окислах, усиление работает до последнего. А вы как думаете, все дело в японском качестве или владельцу авто просто повезло? Разбираем агрегат дальше и добираемся до распределителя. Здесь ситуация гораздо лучше, но окисло также нужно будет зачистить. Все изношенные уплотнения, как всегда, под замену. Шток и корпус отправляем на пескоструйную обработку, а потом на токарный участок, где детали получают вторую жизнь. Вот так выглядит новая втулка, теперь никакого стука. Финальный штрих. Свежие тяги, новые пыльники, рейка как новая. А самое приятное, модель гарантию год, без ограничения по пробегу. Увидимся в Рейконен.